никуда не ходить. Давайте договоримся. Сегодня вы не конкуренты. Сегодня вы здесь, друзья, партнеры. Ваша первая задача ⁇ находить прототип. Выиграли все, кто до вечера успел сделать, ну, то, что называется, complete успел сделать прототип. Этот прототип может быть как функциональная программа, которая имеет конечную пользу для потребителя. Так и э, чем-то построено там на заглушках, на затычках, на каких-то подпорках и так далее, это тоже все можно использовать. Игорь вам технически расскажет и поможет сделать так, чтобы вы там не углублялись какие-то детали, которые вы сегодня все равно полностью реализовать на 100% не успеете. есть первая задачка прототипа. Вторая задачка это ну не то, что вот на кладе, а то, чтобы вы подружились между собой, так, чтобы вы познакомились, и так, чтобы вы получили, скажем так, опыт работы, кто-то, для кого-то это будет первый раз опыт работы в незнакомой команде. То есть у вас будет мало времени, вам надо познакомиться, сдружиться, найти общий язык, решить какие-то ключевые вопросы, договориться о главных моментах и так далее. Вот. То есть это тоже своеобразная тренировка о том, как, насколько хорошо вы вписываетесь командную работу, ну, вот это тоже скилл, он очень ценится, когда ты берешь человека на работу, ищешь себе партнеров и так далее. Вот, и задачка номер раз. Прототип, задачка номер два, подружиться как можно с большим количеством людей, с которыми вы сегодня здесь будете общаться. А как это будет происходить? Группа А будет сидеть в зале вот в этом. И она будет работать по программе, состоящей из двух частей.

<vir speak to you> команда? A, здесь, а, да, что будет делать команда? У вас будет две части. Первая, ну, так называемая теоретическая. Она не будет теоретической, когда вам говорят, а вы сидите и слушаете. Она будет такой, что вам говорят об общих вещах, вам говорят о плане, говорят, что именно вы будете делать, и вы за это время вы поймете, сколько вы сможете пробежать из этого плана, сколько на да. На <клодисмент> а если вот сейчас пол первого, то будет элитическая часть получасика, а потом там обед то нибудь останется три часа на Нет, смотрите, то есть э, группа А работает следующим образом. <плодисмент> а, а, Во-первых, перерыва на обед не будет. Не да не будет. Вот. Поэтому то есть, вы сможете продолжать работать и то есть, не будет массового ухода из зала, прихода из зала и так далее, если вы будете на рабочих местах. Теоретическая часть для новичков, она не будет абсолютно теоретической. Вы будете делать элементы приложения. То есть вы будете делать маленькие кусочки. Среди новичков... Есть люди более продвинутого уровня. Если сейчас окажется, Игорь вам расскажет план, и окажется, что вы все знаете, вам не нужна помощь, значит, вы ко мне подходите, и мы с вами играем по другому плану. Вы, я вас перевожу в группу Б, вы играете по другой программе. Такое может быть, потому что формы были очень абстрактные при регистрации, нам сложно было определить, кто в группе А, кто в группе B. То есть если вот, ну я просто смотрю, вот как это как погрушнели, в этом элементы программы. Если вы кого-то определили в группу новичков, а вам здесь скучно, Приходите в течение первых 10 минут, играйте с проблемой. Мы решим этот вопрос, мы найдем вам команду или сформируем команду, так чтобы думаю, что вы продуктивно провели этот день. Я Группа А будет делать маленькие кусочки. У кого-то есть приложение, есть идеи приложений. Если вы в состоянии делать кусочки самостоятельно, значит вы сидите здесь, делаете кусочки самостоятельно, вам подходят Игорь и Саша, и э, в тот момент, когда вам нужна помощь, помогают. То есть если вы в тренинговой части, она вам не нужна, слушайте в полуха, ловите те моменты, которые вы не знаете, делайте свое приложение. Согласны? Так, переходим к группе Б. Группа Б будет делать следующее. Вы разойдетесь по аудиториям. В большой аудитории сидит три команды одновременно. В маленьких аудиториях сидят каждая команда отдельно. Вы будете работать следующим образом. Вы будете сразу же работать над своим приложением. Вам как команда, каждой команде надо решить три вопроса. Хотите ли вы все работать над этим приложением? А, смотрите, то есть э, первое, хотите ли вы работать над этим приложением, второе, хотите ли вы работать с этими людьми, ну мало ли бывает, мало ли оказалось, встретились и кому-то не понравилось. Вот. И третье, если вы будете выставлять это приложение на основной конкурс Android-разработчиков, не сегодня, а только как бы до мая месяца, решите, как вы будете делиться выигрышем. Если он будет, ну, будем стараться, будем помогать и так далее. То есть, пожалуйста, команды, которые работают над приложением и знают, что они будут его выставлять, в течение первых 15 минут после того, как вы разойдетесь по аудиториям, решите внутри эти вопросы. Если у кого-то будут неразрешимые проблемы, которых вы не сможете сами никак найти решение, придите ко мне в течение первых 15 минут. Мы придумаем по-другому. Согласны? Да. А, стил, и, стил и розетки по инфраструктуре. Кто не взял себе удлинители из верхнего этажа? Либо, либо вы ищете ближайший удлинитель, который есть вокруг вас, либо приходите и говорите, удлинителей не хватает, но вам при нашем еще. Кому нужны столы, скажите, столы сейчас тоже организуем. Только вот не мгновенно, мы сейчас отпустим группу Б и потом будем заниматься вот такой вот. Вопрос нет.